So I'm happy to see you people Tuva after a long time. Так, я очень рад видеть вас, жителей Тувы, после долгого перерыва. So, as usual, in order to receive precious teaching Dharma, first come to the right motivation. И, как обычно, для того, чтобы получить драгоценное учение Дхарму, в первую очередь, пройдите правильную мотивацию. So you should understand, motivation is not just a ritual, it's a force behind the actions of your Buddhist Krishna. Вам нужно понимать, что порождение мотивации – это не просто ритуал, а здесь речь идет о силе, которая стоит за действиями ваших тела, речи и ума. This is the force behind the actions of your Buddhist Krishna. This is very important, taking very important role in your life. И сила, стоящая за действиями наших тел, речи и ума, играет очень важную роль в нашей жизни. If the force behind receiving teaching, behind, reciting mantra, behind, prostration or anything what you do, if it's an egoistic mind, useless. Если сила, стоящая за вашим получением учения, за начитыванием мантр, простираниями или другими действиями, это эгоистичный ум, то все эти действия бесполезны. If the force behind the receiving teaching is a positive motivation, then this force make all the procedure of receiving teaching all through our become a Dharma practice. Если сила, стоящая за получением учения, начитыванием мантр и так далее, это позитивная мотивация, то все 2 часа, когда вы получаете наставление, для вас становится практикой дхармы. So, just as teaching, somebody with a motivation to have a higher level next life, this is teaching. This is not Mayan teaching. It's good, but it's not Mayan teaching. Mayan, way of listening teaching. Если кто-то из вас получает учение с мотивацией заботы о счастье будущей жизни, то это хорошо, но это все еще не махаянский способ получения учения. So, with a strong move by love, mind, moved by love and compassion, in order to reinforce may I have accept for that purpose I receive teaching. Then, just receiving teaching is a practice of mind. Если ум сильно побуждаем чувствами любви и сострадания, и для принесения блага всем живым существам вы хотите стать Буддой и с этой целью получаете учение, то в этом случае ваше слушание становится махаянской практикой. И практика становится значительной. So, every time you should put effort to cultivate right motivation. That's very important. Каждый раз вам необходимо прикладывать усилия по рождению правильной мотивации. It's like if you put money in your bank account, you make sure account number is right account. That's very important. Это как если вы переводите деньги на свой банковский счет, в первую очередь вы удостоверяетесь, правильный номер счета или нет. Если номер ошибочный, то сколько бы денег вы не отправили, они уйдут куда-то в другую сторону. So in the same way, motivation is like a bank account number. If we say direct to the state of Buddhahood, then all the way go to the state of Buddhahood. Точно так же мотивация – это как номер счета. Если вы устремляетесь к достижению состояния Будды, то и в этом случае все ваши заслуги также будут направлены на достижение состояния Будды. So this Lama Tsongkhapa says at the beginning of practice, 2 very important things. That is a cultivate right motivation, and at the end, dedication. These 2 are very important. Лама Цангкапа подчеркивал, что есть очень важные 2 момента в начале и в конце практики. Первое в начале – это порождение правильной мотивации, а в конце, после практики, это посвящение заслуг. So, and when you receive teaching, it should be in such a collection of information. That is useless. Также, когда вы получаете учение, это не должно для вас быть простым накоплением информации, это бесполезно. Devadatta, Buddha brother, have so many values of teaching by heart, but he never used this teaching. Девадатта, брат Будды, знал большое количество томов учений наизусть, но это ему никак не помогло. This whole tome here, so many tomes of teaching here by heart, but just to impress people, he never used this for himself. Он наизусть знал толстые тома учения, но при этом использовал только для того, чтобы впечатлять других людей, а в жизни никогда не применял. So, even so many texts, by heart, but now still now in hell. Ну, даже, хотя и имел знания таких множественных текстов наизусть, но все равно до сих пор пребывает в аду. Another disciple, Buddha, one disciple who had very bad memory. Но у Будды был также другой ученик с очень плохой памятью.
he can't memorize one verses properly. Он даже одну шлоку учения не мог по-нормальному запомнить наизусть. So his, one day his spiritual master says, "You are hopeless, you can't practice," and he is crying in the forest. Buddha went over there. Однажды его духовный наставник сказал ему: ты безнадежен, совершенно бессмысленно тебя чему-либо учить, так уходи. И этот ученик ушел и отправился в лес, и там плакал. Будда специально направился в то место, где этот ученик плакал. И спросил у него: а почему ты плачешь? И он ответил: мой духовный наставник назвал меня... Никто не хочет принимать меня в ученики, потому что у меня очень плохая память. И они говорят, что я безнадежен. Будда сказал, как они могут утверждать, что ты безнадежен. Только потому, что ты не можешь по-нормальному запоминать. Это один из аспектов ума. Но у тебя есть множество других качеств ума. Чтобы практиковать дхарму, вовсе не обязательно обладать очень острым умом, способностью запоминать множество разных вещей. В этом нет особой необходимости. Самое важное – это скромность. И у тебя есть это качество. Хорошо. Это очень важно. Меня, самый главный ученик, скромный ученик. Высокомерный ученик – это не мой главный ученик. Хорошо, ясно, да? Ясно, да? Даже Будда говорит, скромный – это самое главное. Поэтому ты буду мой ученик. Хорошо, ясно, да? Я тоже говорю, мой ученик, память плохо есть, даже очень плохо понял, ничего страшного, я могу учить вам. Понял, да? А самое главное, я хочу скромный, добрый. Понял, да? Раньше время, когда мы нас просили, ученик, ты добрый, ты хочу стать добрый. Они говорят, да, я не очень добрый, но хочу стать добрым. Тогда ты буду мой ученик. Если ты не добрый, ничего страшного. Если ты хочу стать добрым, тогда мой ученик. Хорошо, ясно, да? Если ты хочу стать популярным человек, да, огромный, власть, большой власть хочу, пришел в неправильное место, понял, да? Если власть не найду, репутацию не найду, наоборот, я буду ругать. Хорошо, ясно, да? So, then Buddha gave him teaching. Будда дал ему учение. So, do this practice. И сказал, занимайся такой практикой. Most important, what you know, use this one, implement it. That's more important than collecting so many information. Самое главное, что ты знаешь, применяй, используй на практике в повседневной жизни, это намного важнее, чем обладать большим количеством информации. Правильно? Наш мир, некоторые люди называют профессор, да? Очень много книг читать, посмотри, голова чуть не нормальная, да? Я посмотрю, кто очень много книг читает, это люди чуть-чуть голова не нормальная, порядки, понял, да? Хорошо, да? Поэтому и они потом его питают. Да? Хорошо. Тут среднее знание, потом они занимаются практикой. О, это люди нормально. Это люди очень порядок. Хорошо, да? Окей. So with it, improving yourself. Then if you collect knowledge, that's also good. I'm not saying not the most important implement teaching. With implement teaching, getting better, if you collect more and more knowledge, then it's excellent. Если вы накапливаете знания, если далее применяете их, становитесь все лучше и лучше, то вместе с этим вы можете накапливать все больше и больше знаний. Это будет действительно отлично, как в случае с его святейшеством Далай-ламой. From one side, every teaching what he received, implement and became an unbelievable example, master giving example. Another side, his knowledge, unbelievable knowledge. С одной стороны, все знания, которые получает его святейшество Далай-лама, он применяет, является живым примером невероятного мастера, а с другой стороны, он обладает невероятно обширными знаниями. Также это и мой духовный наставник Геше Ванчан.
his knowledge, not only in Buddhist philosophy, even in science, unbelievable. Его познания не только в области буддийской философии, но даже в области науки были невероятны. He wrote, all this science important theory in Tibetan language, and I read it, and he asked me, how is it? I said, even scientists, they can't write in such a condensed way. How you write? Он изложил современные научные теории на тибетском языке в краткой форме и спросил меня, что я думаю по поводу всех этих трудов. Я ему ответил, что это невероятные труды, поскольку даже современные ученые не могут изложить все эти темы настолько в сжатой форме. Because Geshe Wanchen know the science with a very precise logic. That's why science presentation, I say, is so logical, even scientists can't explain such a way. Потому что Геше Ванчан также обладал научными знаниями с очень точной логикой, и таким образом он их и представил. И я по этой причине я подчеркнул, что даже современные ученые не смогут представить материал в таком виде, таким логическим образом. So I know many scientists, they say something very abstract thing. There's no точной логики. Я знаю, что многие ученые говорят о чем-то весьма абстрактном, и там нет точной логики. Okay, so that's why on the top of being kind person, kind person, then if you have more knowledge, very good. If you do kind, if your knowledge is useless, I'm telling you. Так, одновременно с тем, что с вашей добротой, вам также необходимы и знания, но если без доброты вы накапливаете знания, то это совершенно бесполезно. Хорошо? Now regarding the practice of Dharma. Теперь, что касается практики Дхармы. Now I want you to implement teaching and in daily life try to make yourself a better human being. That's very important. Теперь я хотел бы, чтобы вы применяли учения и в повседневной жизни старались становиться более хорошими людьми. Now you should understand, in Buddhist practice there is two, formal practice, informal. Both of them very important. И вам нужно понимать, что в буддийской практике есть две сферы. Это формальная практика и неформальная практика. И то, и другое очень важно. So in order to practice formal and informal, both of them, their knowledge now very important. И чтобы выполнять и формальную, и неформальную практику, очень важно обладать знанием. Then, when you implement the teaching, live with this teaching in your daily life, your way of living will become more richer and richer. Но когда вы применяете учение и живете согласно учению в повседневной жизни, благодаря этому ваш образ жизни становится все богаче и богаче. Although you live in poor house, although you have one cup, material thing, very little material, but you are real richest person in the world. Хотя вы можете жить в очень бедном доме, и все, что у вас есть, это лишь ограниченное количество материальных объектов, например, всего одна чашка, но, тем не менее, в Тупе вы будете одними из самых богатых людей. И это будет внутреннее богатство, очень большая удовлетворенность, высокое счастье. So, when which you see, this is the children, this one. То богатство, которое вы видите вокруг, это детские куклы. Within the children, they think he is very rich because he have 100 dolls. Например, среди детей кто-то называет другого очень богатым, потому что у него 100 разных кукол. For those people, 100, even million kukli, what's usually? У взрослого человека, даже если миллион кукол, какой в этом смысл? In the same way, when you understand Dharma properly, then all this material wealth, they are like real wealth. That is a quality of mind, positive karmic imprint, good quality. They are the wealth. Точно так же, если вы обладаете правильным пониманием дхармы, то в этом случае все, что вы видите снаружи, материальные объекты, для вас просто как куклы, а настоящее богатство – это внутренние благие качества ума, благие заслуги – это настоящее богатство. So that's why I heard that one ceremony Geshe, very great Geshe ceremony, Geshe Tudenantin, great living master, he tell his disciple that when Geshe wants to come to say a monastery, he says, oh, Geshe wants a very rich person, he said. Я слышал о том, что один из геше монастыря Сараме, это очень уважаемый геше, Тутанридин,
all the students, most of the ceremonies, they are his students. Большинство монахов монастыря Сараме являлись его учениками. Yeshe Wanchen, in the Jibu monastery, most of them monks are his students. А Геше Ванчан пребывал в монастыре Дрипунг, и большинство монахов Дрипунга являлись учениками Геше Ванчана. They are very good friends. Они были очень хорошими друзьями. So when Yeshe Wanchen come to see him, he go out and he tell his disciple that Yeshe Wanchen unbelievable great. Когда Геше Ванчан приезжал на встречу, Геше Туптан Ридзин всегда выходил, чтобы принять его, и при этом он говорил своим ученикам, что Геше Ванчан является очень богатым. Невероятно богатым, да? Потом он говорит, какой невероятный, он простой одевает, дом маленький, да? Но потом они говорят, о, не понял, внутрь богат. Он, остальные люди никогда не был богат. Еще он говорит, о, это богат человек, понял, да? Вы говорите, о, это Березовский, о, богат человек, говорит, да? Тогда Березовский, он говорит, о, маленькие дети, игрушки много есть, да? Не богат. Еще он говорит, о, это очень богат человек, понял, да? Хорошо? That's why you should understand. Inner wealth, this is a real wealth. Поэтому вам нужно понимать, что внутреннее богатство – это настоящее богатство. Why? Почему? Because, you know, material wealth, they are like игрушка. When you die, you can't take anything with you. This is not real wealth. Потому что материальное богатство – это все как игрушки. Когда вы умрете, ни одну из них вы не сможете забрать с собой. Это не настоящее богатство. Even body you can't take with you. Даже свое тело вы с собой не заберете. And another side, we don't have granted that tomorrow we will not die. С другой стороны, у нас нет никаких гарантий, что завтра мы не умрем. Завтра не умру, гарантии нету. Думаю, это материал вещи богат. Голова чуть-чуть не порядке. Понял, да? Хорошо? Завтра гарантии нету дед. А потом только капитал материал вещи. Это вроде человек, но голова вообще не думает. Да? Голова не шевелится. Хорошо, да? Ведь тубинцы мозг очень большой, но очень мало шевелится. Понял, да? А если у вас мозг чуть-чуть шевелится, ага, завтра я буду жить, гарантии нету. Я что делал сегодня? Вчера я что делал? Только капитал материал вещи. Что, я слышу с ума? Тогда вы думаете, я схожу с ума. Тогда вы чуть-чуть голова шевелится. Понял, да? Тогда кто мне помогает? Внутрь богат. Все, понял. Мои предки говорили, внутрь богат, это очень важно. Все я понял. This is understanding now. Это является пониманием Дхармы. Понял, да? Вы что-то слушаете, все поминают, это не понимаете. Когда вы думаете, да, материал вещи это игрушка. Это не богат. Мой настоящий богат есть. Потому что я это жизни больше знаний есть, больше качества, вид будущего счастья. Значит, кусок когда кушает, очень вкусно. Я городил, ничего у меня нету. Кусок когда кушает, самая вкусная еда. Сейчас здесь я много раз кушаю, такой еда, которую я гора кушал, такой вкусной еда нету. Понял, да? Что это говорит? Когда внутри богат есть, любые вещи вы кушаете вкусно. Когда вы живете счастливо. Вот. Это называют богат. Мирской богат, я видел там в Дубае, да, шейх, что делать? Они, что делать сейчас, говорят, тарелка золотая, там бриллиант делать, то бриллиант тарелка, золотая тарелка, еда вкусно не буду, понял, да? А потом зависть, гнев, понял, да? Конкуренция. Как буду счастлив? Это явно, посмотрите, сейчас интернет есть, 7 мир в ваших руках, понял, да? Ясно, да? Потом я вижу, богатые люди смотрели, там всегда беспокоен, всегда боится, один день это уйду, конец буду, потом боится. Внутри богатец, это богат, никогда меньше не буду. Понял, да? Любовь создании, он больше растет, заслуг больше растет, это настоящий богат. Хорошо, so that's why inner wealth very important. Поэтому очень важно иметь внутреннее богатство. So, in such way, in order to have inner wealth, in order to subdue the mind, in order to understand Buddha for manifestation, I will practice sincerely in daily life. Как думаете, для того, чтобы обрести внутреннее богатство, чтобы укротить свой ум, чтобы достичь состояния Будды ради блага всех живых существ, я буду искренне практиковать повседневную жизнь. Now how to practice? А теперь, как выполнять практику? I will explain you from 3 analogies. Я объясню вам это на основе 3 аналогий. These 3 analogies will be very useful for you to understand how to practice Dharma.
И эти три аналогии очень помогут вам понять, как правильно практиковать дхарму. First analogy, Первая аналогия that is the analogy of wild elephant, your mind, how to summon. – это аналогия о том, как укращать дикого слона вашего ума. So, one reason why we are not happy, because our wild elephant mind no any control. Одна из причин, по которой мы несчастны, состоит в том, что у нас нет никакого контроля над диким слоном своего ума. So we let our mind do whatever it wants, then it make us unhappy, make others also unhappy. Мы позволяем своему уму делать все, что ему заблагорассудится, и в итоге мы сами становимся несчастными, и также делаем несчастными других окружающих людей. Very clear example, in your home, if your child, let them do whatever they want, you spoil the child. Это очень ясно на примере с вашим домом. Если у себя в семье своим детям вы позволяете делать все, что они захотят, то это неправильно, поскольку вы просто избалуете детей. You let them do what they want, you spoil them, spoil their life. Вы, позволяя им делать все, что они захотят, вы портите их жизнь. In the same way, И точно if you let your mind do whatever he wants, you spoil your mind. если вы позволяете своему уму делать все, что он хочет, то вы также портите свой ум. You should be strict, discipline your mind. Вы должны быть строгими, и нужно дисциплинировать свой ум. You are very soft with yourself, you are very strict with others. That's wrong. Other people you should be soft. With yourself you should be strict, discipline. Вы очень мягки с собой, при этом очень строго обращаетесь с другими людьми, и это неправильно, поскольку вам с другими нужно быть мягкими, а с собой быть строгим, применять самодисциплину. Когда сосед, один мусор на улице бросил, и почему дом бросил, это шум буду мешать. Очень строго, зачем ты там шумит и так? Ваш ум очень много неправильно думает, много мусор перед ваш дом, ваш ум ничего не говорит. Хорошо, so from now on, my advice to you, be strict with yourself, never be strict with others. Так, мой совет для вас с этого момента: всегда будьте строгими с самими собой и никогда не проявляйте строгости к другим. But if they go beyond the border, others, Но тем не менее, если другие выходят за границы, then for their benefit, not out of anger, for their benefit, stop it. то в этом случае не из гнева, ради их блага, их остановите. I always tell people, don't be stupid with this. Я всегда говорю людям, что не нужно быть глупыми буддистами. Buddhist means you should be kind, let them do whatever they want, not like that. Out of compassion, you should stop them when they are doing wrong. То есть буддист не означает, что вы добрый человек и позволяете другим делать все, что они захотят. Иногда из сострадания вам очень важно остановить другого человека, если он поступает неправильно. So that's why, in order to discipline your mind, first training is a training of morality. Итак, для того, чтобы дисциплинировать свой ум, первая необходимая тренировка – это тренировка нравственности. So that's why you should know basic thing, basic Buddhist practice, what is 10 negative karma and what is 10 positive karma. И вам необходимо знать, что является основополагающей буддийской практикой, каковы 10 негативных карм и 10 позитивных карм. So where your control your body, speech, mind. So if your body speech, mind, from where 10 negative karma, you should control yourself, not let it do it. Итак, что вы контролируете, это свои тело, речь и ум, а каким образом это не позволяете им совершать 10 негативных карм. From body, 3 negative karma, killing, stealing, sexual misconduct. На уровне тела это 3 негативные кармы: убийство, воровство, прелюбодеяние. From speech, На уровне речи lying, slander, harsh speech, and animal gossip. это ложь, клевета, грубая речь и пустословие. And from the mind, И на уровне ума 3, craving, grasping, and wrong will. 3 негативные кармы: алчность, ложные взгляды и злонамеренность, Hatred. ненависть. Yes. So this one, you should control it. Вам нужно все это контролировать. So self-discipline, not letting your mind engage in engage in negative action. That is a morality. Самодисциплина – это когда вы не позволяете своему уму совершать негативные действия, и это называется нравственностью. If you do it, your mind become healthier and healthier. Если вы будете так поступать, ваш ум начнет становиться все более и более здоровым. So
morality is not a punishment, it's a self-discipline. Нравственность – это не наказание, а это самодисциплина. In terms of body, if you don't eat food which is harmful to you, your body becomes healthier and healthier. Например, если говорить о вашем теле, если вы не питаетесь вредной для вас едой, то благодаря этому ваше тело будет становиться все более и более здоровым. If you keep eating wrong food, then no matter how much medicine you eat it, this medicine will not affect you. А если вы продолжаете питаться неправильной едой, то сколько бы вы ни принимали лекарств, эти лекарства вам ничем не помогут. So that's why modern doctor, what they say, best medicine is a healthy food. Поэтому современные врачи говорят, что самое лучшее лекарство – это здоровое питание. And how to eat properly, what amount, how much you eat. Также нужно знать, как правильно принимать еду, в каком количестве. This was very important information. You should know it. Then you will have a healthy body. You have to take care of this body also. Это очень важная информация, которая вам тоже необходима. Благодаря этому вы будете заботиться и о здоровье своего тела. In terms of taking care of your health, physical health, you know it, but you are not a practical person. You don't do the practice. Что касается физического здоровья, вы знаете, как о нем заботиться, но вы этого не делаете, вы не практичны в мире. Yes, да? Врач дает хороший совет людей. Не кури, не пьет. Потом я посмотрел, врач сам курит. Я думаю, как интересно, понимаете, да? Потом он говорит, это неправильно, не надо пить. Наверное, я думаю, наверное, у него есть лоб, металлический лоб, понимаете, да? А курить можно. Другие люди говорят, ничего, курить плохо, понимаете, да? So not like that. Doctor who give advice to others, he himself implement. Then his speech will be powerful. Но так не должно быть. Если врач дает советы другим, то сам он также должен их придерживаться, тогда его речь будет очень мощной. So nowadays, practical people, not only in Buddhism, even in modern education, people very less practical people. Если говорить о практичных людях, то их очень мало не только в области буддизма, но также и в сфере современного образования. Practical people in terms of healthy body, very rare. Practical people in terms of creating the career in your life, very rare. That's why our work, more poverty. Если говорить о практичных людях в области физического здоровья, то это большая редкость. И в области карьеры практичных людей тоже очень мало. Поэтому в нашем мире многие страдают от бедности. So you should be practical in a field of career, creating your career, practical in the field of taking a healthy body, and practical in taking care of your mind. This is very important. Вам необходима практичность и в сфере вашей карьеры, также практичность в заботе о здоровье своего тела, также нужно быть практичными в области здоровья своего ума. So women should have a wealth, but you should take care of wealth also. Людям нужно иметь богатство, но нужно также и заботиться о богатстве. Not necessarily you need very wealth. Little wealth you need because you have to survive. Не обязательно иметь очень большое богатство, но какое-то небольшое вам необходимо просто для того, чтобы прожить. Then you need to know how to use the product. That's very important. Кроме этого, вам нужно знать, как им правильно пользоваться. Это очень важно. It's totally not necessary. You should be very rich or very powerful. Нет строгой необходимости быть очень богатым или очень могущественным человеком. Most important, what wealth you have, what power you have, if you use it wisely, that's the most important. Самое важное, какой бы властью, каким бы богатством вы не обладали, это правильно ими пользоваться. That's very important. Это очень важно. So that's why, in order to survive, you need a material wealth, take care of it. That's very important. Итак, для того, чтобы выжить, вам необходимо материальное богатство, нужно правильно о нем заботиться. In terms of your mobile telephone, you take care very well. That's very good. Например, если говорить о вашем мобильном телефоне, вы о нем совершенно точно заботитесь, это хорошо. You basically put it, защищает его, да, so they don't break down, fall down. So you take care, and not only that, you use it very well. Вы кладете его в чехол, чтобы он не упал, не разбился. Кроме этого, вы также знаете, как очень хорошо, правильно его использовать. That's why everywhere you go, make sure that your mobile phone, don't forget. Поэтому, куда бы вы ни отправились, вы все время проверяете, чтобы не забыть мобильный телефон. I'm not saying this is wrong. This is okay, good. You know how what value you have, you are using. In the same way, you have to use all other things. Я не говорю, что это неправильно, это нормально, хорошо, правильно пользоваться тем богатством, которое у вас есть,
Но одновременно с этим вы также должны поступать по отношению к другим вещам. But if you use only mobile telephone, only internet, that is little extreme, not balanced. Если вы используете только мобильный телефон, только интернет, то это определенная крайность. Extreme, access to everything is not right. То есть крайности, как преувеличение, когда что-то в избытке, это неправильно. So in terms of material thing, you are using. In the terms of taking care, in terms of your body, you are not taking care. Ну, если говорить о материальном богатстве, о нем вы заботитесь, но о своем теле особой заботы не проявляете. And not using too much your body. И также не больно-то его используете. Then you think, what is now? I have to use my body. Тут вы можете подумать, Кишила, как же мне нужно использовать свое тело? Doing prostration. Например, делать простирание. Making mandala offering, helping some other people. Делать подношение мандалы, помогать другим людям. Yeah, so that's why during the time Buddha, one poor person asked Buddha, why I'm so poor, why I'm so unlucky, unhappy. И поэтому во времена Будды однажды один человек подошел к Будде и спросил: Будда, почему я так беден, почему я так несчастлив? Because you don't practice charity. Будда ему сказал: потому что ты не практикуешь щедрость. He says, how I can practice charity? I have nothing to give. Тот ответил: как же мне практиковать щедрость, ведь мне нечего отдать другим. So Buddha says, you have 5 things to give others, but you don't do it. На что Будда сказал: у тебя есть 5 вещей, которые ты мог бы отдавать другим, но ты этого не делаешь. Sure, but Buddha, what I have 5 things I can give to others. Тот сильно удивился: Будда, какие же у меня есть 5 вещей, которые я мог бы отдавать другим? So Buddha, first from your face, you can smile to others at least, but you don't smile. Будда сказал: первое, своим лицом ты как минимум мог бы улыбаться другим, но ты этого не делаешь. Понятно, да? Тувенцы, да? Так, не смеяться. Если не знаю, не смеяться, понятно, да? Если это не тувенцы, а тем более не смеяться, понятно, да? Это неправильно, понятно, да? А если даже тувенцы, он как бы самокалтай или, понятно, да? Там фонтан или тонтак, я не знаю, понятно, да? Что-то должно ваш групп. Это неправильно, понятно, да? This called prejudice. Это называется предубеждение. If you wear this cap, mintual, and then on top of it, medicine, vatapishapa, then you will never be happy. Если вы надеваете такую шапку ментова, и кроме этого также еще надеваете другие шапки каких-то ваших районов, то вы никогда не будете счастливы. You always feel that you are lonely. И все время будете чувствовать, что вы одиноки. Я куда пойду? Никогда я чувствую, я одиночки. Почему? Даже я один сидит, мое тело много секунд есть. Почему я чувствую одиночки? Да? Везде есть мои дети, да? 100 тысяч мои дети, мое тело туда, куда выйдет, да? Это тоже мои дети. Зачем чувствую одиночки? Хорошо, да? And whoever I see, they are living beings, sentient beings. Кого бы я не увидел вокруг, все это живые существа. When I look at you, I don't see you as a being. I see you as a one human being, not even Buddhist. Когда я смотрю на вас, то я I see not twin. Я не вижу вас не как тувинцев, вижу просто как людей, даже не как буддистов. Это товарищи, тувинцы, буддисты. Сами главное, вы, человек, я человек. Любой человек сюда приезжает, все человек. Наш Земли, это маленький Земли, да, планет. Мы все живут на этой маленькой планете. Все человек живут на этой планете. Но буддистские умные, если вещи идет, даже живот на человек раз нету. Все одинаково чувства есть. Понятно, да? Все одинаково уважают. Вот такой драма место надо вам. Да? So I live with it. I'm not just telling you beautiful. I live with it. Very useful. Это не просто красивые слова. Я живу в соответствии с ними, и это очень полезно. Я очень счастлив. Yes, да, хорошо. If you live like that, then for you everybody is friend. Если вы будете жить таким же образом, то для вас все будут друзья. Yes, да. So projection your mind. Whoever you see, one human being, no any, division. У вас должны быть такие ментальные проекции, кого бы вы не увидели вокруг, это просто человек, не делите их между собой. So
see, negative emotion comes from the dividing. When you see, then he's this and he's that, and then one group you don't like it. Then anger and jealousy come. Негативные эмоции возникают из-за того, что вы проводите деление, когда кого-то видите, говорите, о, этот такой-то, а другой такой-то, и если кто-то вам кто-то не нравится, вы испытываете по отношению к нему гнев или зависть, все это из-за предубеждений. When your mind projecting this not good person, whatever he do looks like right, not right. Если ваш ум проецирует very good, если вы думаете, что это нехороший человек, у вас такая проекция, то что бы вы ни увидели, какое бы действие он ни совершил, вам оно кажется неправильным. Жили-были два соседа. And he lost tapor, and he thought, he can't find his tapor. He thought, maybe my neighbor still it. Вот один из них потерял свой топор, не мог его найти и подумал, наверное, его украл мой сосед. When he think like that, then when you look at his sosed, looks like he's real thief. He's slowly hiding and just so that something is, hidden thing. И когда он взглянул на соседа, то ему показалось, что тот действительно вор, как будто бы так как-то крадется куда-то. Подумал, это действительно вор. Понятно? Когда видно, смотри, какой хитрый, понятно? Украл мой топор, и надо зачем себе меня липко делал, понятно? Если не липко, смотри, он боится меня, смотри, понятно? Но что он делал, вы неправильно интерпретация. Это не только вам, все человеческие ум так работают. Понятно? Psychology, they do the experiment. What Buddha say, Buddhists say, same thing they say. Психологи провели эксперименты и говорят, что в науке говорится о том же, о чем говорил Будда. So from this ignorance, when you reject something wrong, then everything what they do, it looks like they are against you, they are not right. И из-за неведения, если вы так проецируете что-то неправильное, то что бы вы ни увидели во внешнем мире, вам покажется, что человек ведет себя плохо. They did explain like that. One person with the Bharata, then they tell this person is a very kind and this thing. Then they show this photo. Then people look at it and say, yes, his eyes so kind. His face features very nice. They say. Эксперимент был таким, ученые показывали людям фотографию человека с бородой и говорили перед этим, что это очень добрый человек, и спрашивали, как те реагируют. Те смотрели на фотографию и говорили, да, действительно, у него глаза очень добрые, у него лицо приятное. Ну, скажи, приятно, да, все интерпретируют правильно. Тоже это фото одинаково. Другой групп, это опасный человек, да, посмотри. Они сказали, да, его глаза посмотри, да, это факт. Я тебе здесь не говорю ничего такое абстрактное. Это факт. Наш ум, кто первый попал, наша голова, мы это взяли. Поэтому this is called brainwash. In TV, whoever give the information, first people hold on it. This way, TV can influence people very strongly. Поэтому говорится о промывании мозгов. Например, с телеэкрана кто-то передает определенную информацию, первый. Then we hold this one. Люди ухватывают ее, так крепко за нее держатся. Then, prove the information wrong, take long time. После этого, если доказывают, что эта информация ошибочна, на это потребуется очень долгое время, если вы опоздали. Вот такой наш ум так работает, понятно? Гибкий нету, тупой, понятно? Аналитик нету. Поэтому, что папа привет, все, это то. Понятно? Почему? Меня привет слова, я так слушаю. Понятно? So that's why you should have an intellectual mind, investigating, very important. Поэтому вам необходим интеллектуальный ум, очень важно проводить исследования. Don't judge book from the cover. That's very important. Не судите по книге по обложке. Try to understand completely, then you see. Старайтесь обрести целостный взгляд и уже на основе этого выносите суждение. So that's why what you have to do is say, what is the fact? Every sentient being, by nature, want happiness, don't want suffering.
They are not bad by nature. That is fact, reality. Так, что является фактом, все живые существа хотят счастья и не хотят страдать, и по природе нет ни одного плохого живого существа. Это является фактом, это их природа. Delusions come and they destroy their happiness. Then they say something bad. But they are not bad by nature. Когда у них проявляется омрачение, они лишают их счастья, и затем они говорят вам что-то плохое, но по природе они не являются плохими. This is a fact. И это факт. Кизил, погода, плохо не бывает. Кизил, погода, плохо не бывает. Если я первый раз пришел в Кизил, видел там дождь, потом я поехал в Москву, как Кизил, всегда дождь. Неправильно. Кизил всегда дождь не бывает. Понятно, да? Один погода Кизил, 100 людей разные вещи говорят. Почему? Потому что они видели это первый раз. Что они видели, они думают, вот так, всегда так. Это неправильная интерпретация. Понятно, да? Поэтому ты говоришь, и Кизил иногда дождь бывает, иногда дождь не бывает. Но самое главное, погода Кизил плохо не бывает. Точно так, все эти вещества, вперед плохо не бывает. Понятно, да? Они из невидения, а мальчики не придут, они из сюда, они мучают. Они неплохо из вперед. Понятно, да? Даже Бин Ладен вперед неплохо. Он когда родила добрые дети, потом влияние неправильной информации стал чужим вредным людей. Понятно, да? So this, if you look from this fact, then there is no enemy. Everybody is very kind, close second way to you. Если вы смотрите с точки зрения этих фактов, то для вас нет врагов, а все живые существа вокруг являются очень близкими к вам людьми. On the top of it, Buddhism proved that all these sentient beings, they are not connected to you. They are very strong connected. They all been your mother. There is no one sentient being who don't be your mother. Кроме этого, в буддизме говорится, что внешние живые существа не являются какими-то отстраненными, они все очень тесно связаны с вами, и все были в прошлом вашими матерями. Нет ни одного живого существа, которое раньше не было бы вашей матерью. Then, this mechanism, if you see them also my previous life mother, immediately your appreciation is different. You see them very nice. Здесь таков механизм, что если вы смотрите на других живых существ, как на ваших матерей в прошлой жизни, то сразу же они становятся для вас очень приятными людьми. If they appear as a condition for you, general love and compassion come easily, very easily. И когда они являются вам, это становится условием для того, чтобы вы с легкостью развили любовь и сострадание. If they appear you as a not nice person, then anger, jealousy come very spontaneously. Но если они проявляются для вас как нехорошие люди, то у вас спонтанно возникает гнев, зависть и так далее. So this is the mechanism. Таков этот механизм. So that's why, in order to control your mind, you need to know how to control mind, how to look at object, how to look at sentient being. That's very important. И для контроля над умом очень важно знать, как правильно контролировать свой ум, как смотреть на другие объекты, как воспринимать живых существ. And how to look at yourself. Также, как смотреть на самого себя. You should tell yourself, I'm not most important. Вам нужно сказать себе, я не самый главный. All sentient beings, we are equally important. Все живые существа одинаково важны. In this way, your inner noise, voice, should become less. Таким образом, ваш внутренний голос, внутренний шум постепенно стихнет. In Russia, there's one saying, где тишина, там счастье. Есть такая русская поговорка, где тишина, там и счастье. So what is тишина? Что такое тишина? Many people think in a worldly way, when you do business, don't tell that you have profit. Then you have more money, you will be happy. Многие люди интерпретируют это мирским образом, когда занимаются бизнесом. Если вы достигаете прибыли, то нужно молчать об этом, никому не рассказывать, то есть сидеть тихо, и тогда вы будете, у вас появится больше денег, и вы станете счастливее. Если вы будете рассказывать об этом другим, будете кричать, то придут налоговые инспектора, и у вас денег станет меньше. Не только много людей придут, забирают деньги, деньги меньше будут. This is the worldly interpretation. Это мирская интерпретация. That's why in your home you say, тихо, тихо, никому не говори. Да? This is the worldly interpretation. This
когда Кришна там счастлив, we know it, but very boldly we are understanding. Поэтому у себя дома вы говорите тихо-тихо, никому не рассказывай. Но это такая мирская интерпретация. Ясно, да. So here, Buddhism will say, когда Кришна там счастлив, what is Krishna? Your inner world, the ego, I, Muslim. This one, if you quiet, immediately you have peace. В буддизме, когда говорится, где тишина, там и счастье, то речь идет о вашем внутреннем голосе, о вашем эго, которое все время говорит «я». Вот если этот голос постепенно стихает, вы становитесь счастливее. Это тот человек, каждый один человек, да, очень большой эго, очень счастлив. Нет? Каждый, по крайней мере, один человек, вообще эго нету, скромный, несчастливый. Да? Скромный, тихо, эго больше нету, счастливый сидит. Понятно, да? Это логически правда, хорошо ясно, да? So that's why more you have ego, more you think that I'm very important, and you have so many complaints. Поэтому если у вас большое эго, если вы считаете себя очень важным человеком, то у вас будет множество разных жалоб. You say people don't respect me. Вы начнете говорить, люди меня не уважают. Ясно, да? Меня не уважают, да? Гости поехали, меня чашка, не очень красивая чашка дал, да, другой дал лучшая чашка, что я кушаю, понял, да? Вот такой эго, даже чай пьет, нормально не могу пить, понял, да? Что там меня плохо смотрели, понял, да? Что это мучит вам? Ваш эго мучит, понял, да? Когда ваш эго меньше, даже сломанная чашка дает вам, не заметил, чай пить соус, даже не заметил, счастлив. Даже люди, он специально плохо смотрит, жалко, да? Они несчастливы. Меня смотрят плохо, меня из этого плохо не буду. Они плохо думают, его это плохо. Это правда. Кто-то вам плохо думает, тебе пусть не буду. Кто думает это плохо, его плохо. Хорошо, да? This is a fact, you should understand. Это действительно факты, вам нужно их понимать. Хорошо, да? Okay. In this way, when you have less ego, and concern for other people's happiness, wherever you go, you will be happy. Итак, если у вас будет меньше эго и забота о счастье других, то куда бы вы ни отправились, вы везде будете очень счастливы. More you have a mind concern for other people's happiness, less ego. If you see your Padruka birthday, more beautiful, everybody, give more attention. You don't feel jealous. You feel very happy, 2 times happy than your Padruka. Если у вас большая забота о счастье других и маленькое эго, то, например, когда вы приходите на праздник, на вечеринку к своей подруге и видите, что она одета более красиво, чем вы, и все уделяют ей больше внимания, чем вам, у вас никогда не появится зависти, вы, наоборот, будете сорадоваться, будете в 2 раза счастливее, чем сама эта подруга. Откуда это пришло? Я тоже там могу чувствовать. Да? Когда эго меньше, ум забыл другой, когда другие люди что-то удачу получают. Меня 2 раза счастливее, чем он. Понятно, да? Это подарок откуда пришел. Такой ум забыл другой. Понятно, да? Люди получают удачу. Я 2 раза счастлив. Такое счастье, это деньгами купить не могу. Когда вы делаете чуть-чуть добрых других людей, когда они счастливы стают, ты внутри чувствуешь, как довольны, понятно, да? Вот это деньги не могут купить. Когда ты умеешь счастливо удачу других людей, когда другие люди счастливы получают, вы тоже рада. И надо телевизор, вы видите, кто-то там в конце индийских кино, да, все успехи, все счастливы, вы как счастливы. Да, вы это умеете, потому что там вам конкуренции нету, это кино. Почему вы это не можете сосед? Телевизор, в конце индийских кино, это в конце счастливы, конец, вы будете как хорошие, да, вы рада. Ваш сосед счастливый конец, вы это не рады. Почему? Потому что телевизор это другое. Там я могу любить. Это человек на телевизоре, это ваш ничего не пример. Сосед это мой конкурент. Там ваш ум полагал на это неправильное место. Его не должен удачи. Наоборот, там плохо, как хорошо. Это главное не нормально. Хорошо, да? This comes from the egoistic mind.
Это возникает из-за эгоистичного ума. This, what Buddha says is true. I can prove you in daily life. То, о чем говорит Будда, это действительно правда. Я могу доказать это на вашей повседневной жизни. So you go to Vishnu with a mind change and the less ego, you will not have jealousy. You will really enjoy it. Если вы пойдете на такую вечеринку с большим умом, заботящимся о других и меньшим эго, вы никогда не испытаете зависти, будете только сравнивать. Yes, да? If you go to Vishnu with forgetting the mobile telephone of Dharma, mind change and Если вы отправились на вечеринку, забыв мобильный телефон Дхармы, заботящийся о других, immediately you get jealous. у вас сразу появится зависть. This is the fact. Вот я говорю вам о фактах. So, куда пойду, you make sure you don't forget mobile telephone. In the same way, wherever you go, you don't forget that mind change are the kind mind. Но куда бы вы ни пошли, вы всегда проверяете, что у вас с собой мобильный телефон, и точно так же, куда бы ни отправились, вы всегда должны проверять, с вами ли заботящийся о других. Добрый. Вместе пойду. Везде вы будете счастливы. Это называется дharma. Понял, да? А дharma это не что-то в кинике, как голова такая, да? Не надо так, понял, да? Ум забот другой. Думаю счастливы, все думают. Все должны счастливы. Все были моя мама. Все милые, добрые. Они сколько много страдали. Понял, да? Вот такой образ мысли вы с собой возьму, поэтому даже вы будут в джунгл попал. Там никого человека нету. Понял, да? Только животное, вы думаете, это мое живущество, доброе живущество, материнское живущество. Даже этот живот будут чувствовать. Они рядом вам сидят, вам угощают. Геше, чуму геше учит, дарам медитация, тебе, да? И вот ничего нету. Там обезьян, дикер, да? Дикер живот, он, наоборот, все любят, как свои дети. Смотри, это свои дети, все любят. Они живут, это понимают. Потом обезьян, медведь, они принесут, фрукт принесут, его угощают. Это живой пример. Очень ясно, да? So that's why I'm telling you, if you think that Buddha and, Vajrayana, they are very special, you should understand who make them special. И поэтому, если вы думаете, что Будда, божества, очень особенные существа, то подумайте о том, что сделало их особенными. Man think they kind heart. Главное – это их доброта. I should generate this kind heart. I will also become like that. Мне тоже нужно развивать такое добросердечие, и я тоже стану таким же, как они. Okay. So this is how to control yourself. И это как контролировать самих себя. Then, second level is a training of the concentration. Следующий, второй уровень – это тренировка сосредоточения. So such way you should subdue the mind, control the mind. И таким образом вам нужно укращать свой ум и его контролировать. So that's why you should know what are the five forms of meditation. The 8 antidote, then man stages, 6 power, 4 way of engaged meditation. И для этого вам нужно знать, каковы 5 ошибок медитации, 8 противоядий, 9 стадий, 6 сил и 4 способа вступления в медитацию. So, mind, our white elephant our mind is a white elephant, and tie the white elephant with the rope of mindfulness on the pillar of the meditation. Наш ум подобен дикому слону, и нам необходимо привязать дикого слона нашего ума с помощью веревки внимательности к колонне объекта медитации. Then don't let mind go away from holy meditation. Discipline. That's a very good way of training the mind. После этого не позволяйте уму отклоняться от объекта медитации, дисциплинируйте его, и это станет очень хорошей тренировкой ума. When you train it, our mind is unbelievable. И если вы начнете его тренировать, то наш ум окажется невероятным. Our body, if you train, you can do so many, unbelievable things our body can do. Даже если тренировать наше тело, вы тоже сможете прийти к совершенно невероятным вещам. Когда я посмотрю YouTube, да, маленькие дети, они катают, невероятно катают, да, через тренинг. Сначала они не могут, they can stand on the skating. Вначале они не могли стоять на коньках. Then do training, they have such balance, then they can do what? Unbelievable things. После тренировки они уже научились настолько удерживать равновесие, что выполняли просто невероятные трюки. Skating also, ice skating, for example, ice skating.
ice skating. Например, это катание на коньках. Понятно? Я посмотрел, да, даже стать не могу. Я посмотрел, там они даже играют, прыгают, понятно? Все это есть тренинг. Понятно? If I train, I can do like that. It's the matter of training. Вообще это вопрос тренировки. Если я буду тренироваться, то я тоже научусь также прыгать. In the same way, if you train your mind, develop concentration. Также и вы тренируете свой ум, развиваете концентрацию. You need a methodical technique how to do it. И здесь необходима методика, техника, каким образом этого добиться. So in ice skating, there is a teacher, trainer who teaches them all this methodical. Then it's easier if you know it. В области катания на коньках тоже есть какой-то наставник, тренер, который обучает вас этому процессу, и тогда для вас это легче. Yes, even stepping without looking at it. It's matter of, there's some technical method, methodical. If you know it, you can without looking at stepping. Даже если говорить о такой слепой печати, не глядя на клавиатуру, если вы знаете технику, то вы тоже можете этому научиться. Сначала, когда я видел людей, не смотря печать, это невозможно. Потом я посмотрел, как они так получают. Потом я понял, там есть свои методики есть. Ну, я думаю, это я тоже могу, если я тренинг делаю. Да? So meditation, you might think that, oh, how I can concentrate, how I can remain concentrated for a long period of time. It's also methodical. И здесь по поводу медитации вы можете задуматься, как же мне пребывать на одном объекте в течение длительного времени, но тем не менее здесь тоже есть методика, и все это возможно. Понятно, да? Канатка, да, я встаю, я падаю, долго катать мне невозможно. Вы тоже подумали, одна секунда не могу, да, потом он туда, вы говорите, не, это невозможно. Нет, все можно. If you know the methodical, everything is possible. Если вы знаете методику, то все это возможно. Not only methodical, then you have to train it, again, training, then everything is possible. И здесь важна не только методика, кроме этого вам необходимо тренироваться раз за разом, так, приходить повторять тренировку, тогда вы достигнете результата. Понятно? So, yes, so that's why Buddha gave animals like that. Our wild elephant, mind is a wild elephant, object basis of the pillar, and with the help of rope of mindfulness, time on it, then alertness, discipline of mind. И Будда приводил пример, говоря, что наш ум подобен дикому слону, объект медитации – это как колонна, и нам необходимо дикого слона ума с помощью веревки внимательности привязать к колонне объекта медитации и с помощью крюка бдительности его усмирить. So, if you train it, then our mind is unbelievable. Если вы начнете тренировать свой ум, то ум окажется невероятным. Our body, if you train, it can progress, but it has limitation. Наше тело, если его тренировать, может развиваться, но при этом есть определенный предел. Dignaga says, Как говорит Дигнага, how much you train your body has limitation. You can't jump then more than 2 meters. сколько бы вы ни тренировали тело, есть определенный предел. Например, вы не сможете прыгать дальше, чем на 2 метра. That's why in the world, athletics champion, Olympic champion, world record, very rare because people can't go beyond this limitation. И поэтому в области международных соревнований очень редко ставят мировые рекорды, потому что существует определенный предел для нашего тела. Reason is because our body is a very not a solid foundation. И как говорит Дигнага, причина состоит в том, что наше тело не является прочной основой. It's very fragile. Оно очень хрупкое, уязвимое. This way is not stable basis. Поэтому это неустойчивая основа. Yeah, during the winter time with the ice you make the house is useless because summertime it will disappear. Например, если зимой вы изо льда построите дом, то он бесполезен, потому что летом он исчезнет, превратится в воду. All our worldly objects, they are like ice. From it, if you build it, when temperature changes, it will disappear. Все наши мирские объекты подобны льду. Если вы их создаете, то затем температура изменится, и они исчезнут. And about our body, how much you build it, then one time it will degenerate. Также это касается вашего тела. Сколько бы вы его ни тренировали, однажды оно деградирует. Our mind, наш ум, Dignaga says, is a very stable foundation. Как говорит Дигнага, это очень устойчивая основа. This is a Buddhist science. Это буддийская наука. If you
at the beginning, very difficult to train. Once you train it, the quality which you develop from the mind, it can expand limitlessly. That's the very interesting. Вначале его тренировать трудно, но стоит вам его натренировать, и те качества, которые вы обретаете в своем уме, далее вы способны развивать до безграничности. Это очень интересный момент. So, quality of mind can expand limitlessly. Reason why? What the reason? Why? И Дзигнага объяснял, какова причина того факта, что качества ума могут развиваться до безграничности. He says, first, through such way, Dzignaga proved nirvana is possible. Таким образом, Дзигнага доказал, что нирвана достижима. So how it can hold good mind, how it can expand limitlessly? The reason what Dzignaga says. Very powerful reason. Каким образом благие качества ума могут развиваться до безграничного состояния, Дзигнага приводил очень мощное основание. He says, first reason, the mind is a very stable foundation. И он говорил, что первая причина состоит в том, что ум является очень прочной основой. And especially within mind, the well-stable mind, that is the most stable. Особенно в рамках ума, достоверное состояние ума самое прочное. Even it's a, negative state of mind, they are stable, but when you understand they are based on not well state of mind. When you understand reality, this negative emotion disappears. Даже негативные состояния ума могут быть устойчивыми, но тем не менее они основаны на недостоверном состоянии ума, и как только вы это раскроете, они исчезнут. Positive state of mind based on valid. Valid thing can't become not valid. That's why it never disappears. It expand limitlessly. Позитивное состояние ума достоверное, то есть они имеют достоверную основу, это значит, что она никогда не превратится в недостоверную, и поэтому это очень устойчивая основа, которая может развиваться до безграничности. So first reason is a, valid state of mind, basis. Second reason why expand, positive mind expand limitless. First, stable basis. Second, Dzignaga says, that which we memorize, then it don't need a live force, it can expand limitless. Итак, причина, по которой позитивные состояния ума могут развиваться до безграничности, состоит в том, что, во-первых, они обладают прочной основой, а во-вторых, если вы их осваиваете, то позже они не требуют повторных усилий, и поэтому развиваются безгранично. Now you might think, why? In mind, good mind don't need a live force. For the body, needs live force. Why? Здесь вы можете задаться вопросом, почему для ума благие качества не требуют повторных усилий, а телу необходимы повторные усилия. Interesting. So body we need live force. If you don't have live force, it will degenerate. Телу нужны повторные усилия. Если вы не будете снова и снова прилагать усилия, оно придет в упадок. Reason is a not stable foundation. That's why you need a live force. Причина в том, что тело – это непрочная основа, поэтому ему требуется повторные усилия. As there's no good foundation, then it's collapse. You need live force, and then so that it don't collapse. Поскольку нет прочной основы, то тело деградирует, и вам снова надо прикладывать усилия, чтобы вновь прийти к нужной форме, оно снова будет деградировать и так далее. World economic system, every time you need a live force. И в мировой экономической системе тоже постоянно требуются повторные усилия, поскольку фундамент не прочный. So it's like from one stone you put two stones, then four stones, like that, upside down pyramid, you have to put column everywhere. Это все равно, что на один камень сверху вы ставите два камня, далее 4 и так далее. У вас получается перевернутая пирамида, которую со всех сторон надо чем-то подпирать. Then конца нету. How you can expand limitlessly? It will sooner or later it will collapse. That's the. Как такая конструкция может развиваться до безграничности? Рано или поздно она обязательно обрушится. Because of the valid foundation. On one stone you put two stones. Поскольку нет достоверной основы, это случай, когда на один камень сверху вы ставите два камня. Positive state of mind is like a right pyramid. Благие качества ума подобны правильной пирамиде. So one
big foundation, then put like that, it will stay very full. So pyramid in Egypt, still, thousands of years, still it exists there. You don't need column to protect it. Есть большое основание, далее вы строите уже на этом основании, получается пирамида правильной формы, такая пирамида очень устойчива, простоит долгое время, как, например, пирамиды в Египте уже существует большое количество лет, им не нужны никакие подпорки. Колонн не нужно, понятно, потому что он так, если наоборот, тогда колонн нужно, он падает, туда падает, сюда, да, чуть-чуть, землетрясение. Там землетрясение идет, он так сидит, сколько лет пошло, да? So that's why Diknath say, hold your mind as is based on the very foundation, then you don't need a reinforce. Поэтому Дигнага говорил, что поскольку благие качества ума основаны на достоверном фундаменте, им не требуются повторные усилия. If you don't need a reinforce, then it will not degenerate, it will expand limitlessly. Если им не нужны повторные усилия, то они не приходят в упадок и далее развиваются безгранично. This is the Buddhist logic how to prove nirvana. И такова буддийская логика, с помощью которой доказывается состояние нирваны. Хорошо, ясно, да? Okay, now come back. А теперь вернемся к нашей теме. In this way, mind, training the mind is like riding the snow white. Тренировка ума подобна езде на снежном льве. Training the body is riding on the donkey. А тренировка тела – это все равно, что верхом ехать на осле. You can find donkey easily, you can ride donkey very easily, but you will have little progress, but there's very little progress. Вы легко можете найти осла, легко можете сесть на него верхом, но что касается прогресса, он будет очень маленький. You can have little progress, but very little limitation. Это может быть небольшой прогресс, но будут большие ограничения. But mind, Но для ума training mind is like finding the snow white. тренировка ума – это все равно, что ехать верхом на снежном льве. First, very difficult to find the snow white. И в первую очередь снежного льва найти очень трудно. Second, riding on the snow white is even more difficult. Во-вторых, сесть на него верхом еще труднее. Yes, once you sit on it, hold the control, then you can jump from one mountain to another mountain. Its progress is unbelievable. Но как только вы оседлаете снежного льва и обретете небольшой контроль, то после этого вы сможете с одной горы перепрыгивать на другую гору, то есть результат будет невероятный. So that which is more difficult, when you train it, result is unbelievable. То есть если нечто более трудное, и вы тренируетесь в этой области, то результат получается невероятным. Yes, so more difficult, you need to know the theory more detail. That's very important. Для более трудной области вам нужно более подробно изучать теорию. Some masters now they're saying that don't study theory of meditation, just meditate. Некоторые мастера в наши дни говорят, что теорию медитации изучать не обязательно, просто медитируйте. Некоторые, даже тибетские лама, его Америку, они, я YouTube слушал, да? Даже надо учиться. Не надо учиться, это просто медитация. Понятно, да? This is not right teaching. Но это неправильное учение. Yes, да? What they give analogy in this, they say analogy like that. Ride bicycle, you don't have to study, just ride it one time, two times, you fell down, then you could ride it. И какую аналогию они приводят? Они говорят, что это все равно, что езда на велосипеде. Здесь не нужно изучать теорию, вам достаточно попробовать один раз, другой, но пару раз вы упадете, но на третий раз сможете поехать. Then people think, oh, real true. Every analogy you should know. Every analogy is not necessarily it should be suiting. It's a suiting the situation. Ну, люди думают, действительно, это очень интересно, но тем не менее вам нужно понимать, что не любая аналогия в действительности подходит ситуации. Yeah, хорошо. So I am telling you first, velocipede riding and meditation. Analogy doesn't suit at all. Ну и поэтому я говорю, что, во-первых, здесь аналогия с велосипедом в области медитации совершенно неуместна. Velocipede, small children can ride it. Потому что на велосипеде могут ехать даже маленькие дети. So простой, very easy. You don't need to study theory. Это очень простое дело. Здесь не нужно изучать теорию. Meditation, without study, very difficult. Медитация без учебы – это очень трудно. Okay, if I tell you, okay, you want to do the operation, don't study, just cut the body.
Например, если я скажу вам, хорошо, вы хотите провести операцию, не надо изучать теорию, просто разрежьте тело. Один раз дойти, второй раз дойти, 5 раз получше, понял, да? Чума попал, понял, да? Хорошо, ясно, да? Зачем учить теорию? Вы должен знать тело, что там, как надо резать, там что есть, там орган, надо знать надо. Значит, дело операции, надо много знаний надо. Значит, практика надо, тогда операция получает. Если не так, разрешение не дают. Значит, машина из города. Ну, поехали, какой раз учиться. Красный зеленый свет не то, все ясно свет, понял, да? Поехали, он авария попал, чума попал, понял, да? Вот такое учение, это не учение Будда. Они, in the name of Mahamudra, Dzogchen, я позорили Dzogchen и Mahamudra. Здесь во имя Махамудры, Дзогчена, просто эти люди позорят Махамудру и Дзогчен. Понял, да? This is not right. Это неправильное учение. Yes, so, if the meditation is so simple, then why Buddha give 84,000 Vedic teaching? Если бы медитация была таким простым делом, то зачем бы Будда передавал 84 тысячи томов учений? If the operation in somebody's body is easy, then why people don't have to study so many thick books? Если операция на теле – это простое занятие, то зачем тогда врачам нужно изучать множество толстых книг? Понятно? Они толстые книги читают, потом они еще я не понял, как это делать. Понял, да? А потом через опыт говорит, это профессионал врач. Точно так медитация. Хорошо сказано, да? So that's why those who want to meditate, those who want subtle mind, theory, knowledge, very important. Поэтому для тех, кто хотел бы медитировать и укрощать свой ум, очень важно обладать знаниями, важно изучать теорию. Лама Цинкапа говорит. Even Arya who have direct emptiness, they are not satisfied with knowledge. They are always searching for knowledge. Даже Арья, который обладает прямым познанием пустоты, не ограничивается знаниями, он все время находится в поиске знаний. So in this way, this is the first analogy how to subdue mind. Итак, это первая аналогия о том, как укрощать свой ум. Then second analogy. Вторая аналогия. Second analogy is as a cure the disease of delusion. Второе – это исцеление от болезни омрачения. So reason why we have a problem, this is because of the disease of delusion. Причина, по которой у нас возникают проблемы, состоит в том, что мы страдаем от болезни омрачения. So in order to cure this disease of delusion, what we need? И чтобы исцелиться от этой болезни омрачений, что же нам необходимо? We need 3 jewels. Нам нужны 3 драгоценности. First, precious jewel, Buddha, who instructs us what to do, what not to do. Первая драгоценность – Будда, тот, кто дарует наставления и указывает нам, что нужно делать, а чего делать не нужно. So, like a best doctor for the cure of the disease of delusion, Buddha. Это как Будда является лучшим врачом по исцелению от болезни омрачения. Yes, and Dharma, Вторая – Дхарма, precious jewel Dharma. Драгоценность Дхармы. That is a medicine which cures the disease of delusion, actual medicine. Это непосредственное лекарство, исцеляющее от болезни омрачения. Now, you think the medicine means something you eat, not like that. There are so many invisible medicine, which is very used to remove the disease of delusion. Вы думаете, что лекарство обязательно какая-то таблеточка, которую вы принимаете и выздоравливаете, но в действительности это не так, поскольку есть большое количество невидимых лекарств, но помогающих вам излечиваться от ментальной болезни. In terms of our body, not necessarily medicine should be tablets. Например, если говорить о здоровье вашего тела, то лекарство тоже не обязательно должно быть в таблетках. If you every day laugh, если каждый день вы будете смеяться, this is invisible medicine for your healthy body. Это невидимое лекарство для здоровья вашего тела. Doctor accept it. Врачи с этим соглашаются. Хорошо, ясно, да? Если врач есть, который не согласен. Нет, да? So that's why every day laughing, this is also invisible medicine which make our body better because they do the experiment, they find this is also medicine. Medicine not necessarily to be a tablet. Таким образом, врачи тоже пришли к выводу, что смеяться каждый день – это невидимое лекарство, позволяющее легче излечиваться от болезней. И так, это невидимое лекарство. Be positive, be optimistic,
They are also invisible medicine for kill the disease. Нужно быть оптимистом и быть настроенным позитивно, и это все также является невидимыми лекарствами, в частности, от излечения от физических болезней. So this is the modern science. Nowadays they agree. What Buddha teaching of Buddha, they agree. Современная наука сейчас соглашается в этом вопросе с учением Будды. Buddhism saying that our negative emotions, they are poison. Now they are understanding, they don't understand this poison for mind. They understand it's also poison for body, doctor. Будда говорил, что наши негативные эмоции являются отравой для ума, но ученые не рассуждают с точки зрения ума, тем не менее говорят, что негативные эмоции являются ядом для нашего тела. Они сферы ума не знают, они сферы тела, они знают, они анализ делают. Они говорят, негативные эмоции – это яд здоровья тела. Понятно? Сколько бы гнев, больше гнев – сердечный яд. Понятно? Хорошо, зависть, паник, депрессия – это наше здоровье влияет. Он это яд на наше здоровье. Раз это понимаете? Понятно? Хорошо? You also know it. Вы тоже это знаете. So that's why poison not necessarily it should be substance. In the emotional level they can poison, emotional level they can be medicine, powerful medicine. Поэтому яд вовсе не обязательно должен представлять какую-то субстанцию. На уровне эмоций может существовать яд, и также на уровне эмоций может присутствовать очень мощное лекарство. So that's why Dharma, what is Dharma? Dharma is what is Dharma? That is that which increase the positive emotion, that which decrease the negative emotion. That is called Dharma. Что такое дхарма? Это то, что усиливает позитивные эмоции и уменьшает негативные эмоции. That is Dharma. Это дхарма. If such thing progress come in your mind, you are practicing Dharma. Если вы приходите в уме к такому прогрессу, то вы практикуете дхарму. Хорошо, ясно, да? Утром 5 часов утром встаю, что-то мантры читает, там колокол тром делает. Добрые мысли лучше не встают. Негативные эмоции меньше не встают. Понятно, да? Потом, когда закончил, сосед ругает. Что-то говорит, то что-то шумит меня, я медитацию делаю, ты меня мешаешь. Вот такой, голова не порядке. Понятно, да? Хорошо? Рано, не обязательно вставай. Нормально вставай. Самое главное, ум контроль. Эго меньше. Всегда добрый. Хорошо, ясно, да? Негативные эмоции меньше. Это главное. Я рано утром не встаю. Что только встаю рано утром? Понятно, да? Хорошо? So when you wake, at that time use the waking step. Not necessarily to wake up very early in the morning. Когда вы просыпаетесь, Use this properly. правильно этим пользуйтесь. Not necessarily wake up very early. Очень рано по утрам вставать не обязательно. But if you do samadhi retreat, then necessarily you should wake up early in the morning. Но если вы занимаетесь ретритом по шаматхе, то здесь очень важно вставать рано по утрам. So at that time, don't say, okay, Jesus said, not necessarily wake up early. No, that's a different situation. В этот момент не говорите, Гишен Цанель советовал, что можно не вставать рано утром, поскольку это уже другая ситуация. Поэтому буддизм нету рано вставай, это все зависит от ситуации. Иногда рано вставай, это строго дисциплина. Иногда не обязательно, все зависит от ситуации. Шахмат, я не буду говорить, ход надо, ферзь надо. Иногда ферзь надо, иногда лошадь надо. Разная ситуация. Вам надо свою главу считать надо. Понятно? Я не могу говорить вам, так надо. Без учения получаем, без своей ситуации, ход делать, сам свой, который подходит вам. Хорошо, ясно, да? So never copy what I do. That's wrong. Никогда не копируйте мои действия, это было бы неправильно. For me, my action is suitable. For you, you have a little bit different function. Для меня, мне подходят мои действия, но для вас они будут функционировать несколько по-другому, потому что вы находитесь в другой ситуации. И поэтому никогда не подражайте действиям других людей, иначе у вас всегда будут проблемы. Жили два друга. Один из них умел красиво говорить. Однажды умер отец их соседа. Они вместе отправились на панихиду. И этот человек, способный произносить красивые речи, встал и сказал: твой отец был особенным человеком. Он был не только твоим отцом, он был и
для меня также отцом, был отцом и для других людей, нашим отцом, нашим отцом. For everybody. Для всех. That's it. Everybody's, oh, very nice speech. И все похлопали, сказали, о, очень красивые слова. Then he's trying to think, next time I will say same thing. Затем его друг подумал, в следующий раз я скажу то же самое. Then he waited for somebody to die. Так начал ждать, когда кто-нибудь умрет. One day, Sasa's wife died. Вот однажды умерла жена Иксася. Then he went over there. Он отправился туда He says, your wife is very special wife. и сказал, твоя жена была очень особенной. She is not only your wife. Она была не только твоей женой, She is my wife, his wife, everybody's wife. она была и моей женой, его женой, женой для всех нас. Then they beat him. Его за это побили. He said, why? When my friends say same thing, they don't beat. They say, what? Very nice. When I say, they beat me. Why? Он сказал, ну почему же так происходит, когда такие слова произносит мой друг, все говорят, о, какие замечательные слова, как красиво, а если это говорю я, меня за это бьют. So the situation is different. Ну, здесь другая ситуация. So that's why dogmatism is like that. Sometimes you do everything in different situation. Same thing in different. That's dogmatism. Догматизм – это когда одно и то же действие вы повторяете в совершенно различных ситуациях. That's what dogmatism. Это называется догматизм. Yeah, like that's that. Something covering your face, this thing. That's also dogmatism. Every situation you're doing, this is dogmatism. Например, все время закрывать свое лицо и тому подобные вещи, когда вы всегда должны так поступать, это называется догматизм. Dogmatism. Yeah, that also. Buddhism, we have a such thing. During retreat, don't let your body speak, see by others. This is some specific situation. В буддизме у нас тоже есть такая традиция, что когда выполняется ретрит, нужно закрывать свое тело, чтобы его не видели другие, но это особая ситуация. Yeah, that, because this dogma, then if Buddhists all cover their face, then this dogmatism. Если благодаря такому правилу все буддисты закрывали бы свое лицо, хотели бы так всегда, то это был бы догматизм. Yeah, that. Okay, now come back. Теперь вернемся к нашей теме. Then third jewel. Следующий пример. Third jewel, this is Третья драгоценность. yeah, that. So in order to cure the disease of delusion, we need to rely not on Buddha and Dharma, Sangha also. Для того, чтобы исцелиться от болезни омрачений, нам нужно полагаться не только на Будду и Дхарму, но также и на Сангу. What is Sangha? И что такое Санга? Sangha is a, see, it's like a being in a hospital with surrounded by mid-system. That's called Sangha. Санга, это, например, если вы находитесь в больнице и вас окружают медсестры, то они подобны Санге. So you have a doctor, you have a medicine in your hand, but if you are not in a hospital, you are not surrounded by mid-system, you will forget eating medicine right time. Например, если у вас есть врач, есть лекарства, но при этом вас не окружает медперсонал, то в этом You случае are not in a hospital. вы не в больнице, You will forget eating medicine very easily. вы будете с легкостью забывать о приеме лекарств. You don't do everything what's necessary in right time. Вы не будете необходимые вещи совершать в положенное время. So that's why in order to cure the disease of the body, doctor, medicine, and hospital and mid-system very useful. Поэтому, чтобы излечиваться от физических болезней, очень важно, чтобы у вас был врач, вы находились в больнице, имелось лекарство, а также медперсонал. In the same way, Sangha is a spiritual community who have a direct emphasis, but at the moment you don't have. But moment second to Sangha is your down brother and sister. That's very important. Также, если говорим о Санге, то это духовное сообщество, обладающее прямым познанием пустоты, но даже если у вас нет такого прямого познания, тем не менее старайтесь, If you don't have such Sangha, если у вас нет такой Санги, то все равно старайтесь общаться в компании ваших друзей, братьев и сестер по Дхарме. they are secondary Sangha. Это вторичная Санга. Yes, no? Dharma center is a hospital. Дхарма-центр – это больница. Dharma center – это ваш больница, ваш брат, сестра – это Sangha. Понятно, да? Там вы лекарств вовремя кушаете. Понятно, да? Они влияют. Ты кушал, не кушал, нет, надо, обязательно надо. О, вот так влияет друг друга. Понятно, да? So like that, you have to cure the disease of delusion in such way. Таким образом, вам нужно стараться лечить свою болезнь омрачения. That's the one analogy. Это одна из аналогий. Yeah, okay. Then third analogy.
И следующая, третья аналогия. From this one, then you should know how to practice Dharma. На этой основе вы поймете, как практиковать дхарму. So from the how to control the mind, from this one subdue the mind. From second, from how to kill disease of delusion. Through such way you subdue the mind. Итак, с одной стороны, вы понимаете, как контролировать свой ум, и на основе этой аналогии приходите к укрощению ума. Это пример со слоном, диким слоном вашего ума, его контролем. Это один из способов укрощения ума. Вторая аналогия – это когда вы рассматриваете омрачение как болезнь и стараетесь исцелиться от ментальной болезни омрачений. Это второй пример. И для исцеления от болезни омрачений совершенно необходимы три драгоценности – Будда, Дхарма и Санга. Будда как врач, который прописывает рецепт, выписывает лекарство. Я не Будда, но я для вас как представитель Будды и также прописываю вам лекарство. И не только прописываю, но также и даю вам лекарство. Это лекарство – это дхарма. Вам нужно использовать его, принимать. Если вы будете его использовать, то ваши омрачения будут становиться слабее, а ум обретет силу. И болезнь омрачения будет все меньше и меньше, а сансара – это ум, страдающий от болезни омрачения. Это называется сансара. Nirvana is a complete healthy state of mind, complete free of disease. That's nirvana. Your mind continues. Это полностью здоровое состояние ума, свободное от болезни омрачений. Это называется нирвана. Ваш ум продолжает существовать. When you achieve nirvana, you have freedom. When to die, where to born. At the moment, as we are born under delusion, that's why we don't have such freedom. И когда вы обретаете такую свободу, то далее можете выбирать, где вам умирать, когда умирать, где и как вам переродиться. А пока ум страдает от болезни омрачений, у вас нет этой свободы. У вас нет такой свободы выбрать, когда вам умереть. И в плане места вашего перерождения у вас тоже нет никакого выбора. You have choice. Tomorrow you go to Moscow or not Moscow, you have choice. But, because of this delusion, you have no choice where to go. Например, у вас есть выбор, куда отправиться завтра, например, поехать в Москву или нет, но поскольку вы страдаете от болезни омрачений, у вас нет возможности выбрать место перерождения. So Buddhism is saying that our worst suffering is born under control of delusion. That's the worst suffering. И в буддизме говорится, что наше худшее страдание – это болезнь, рождение под властью омрачений. This, born under control of delusion, that's our main problem. Рождение под властью омрачений является нашей главной проблемой. We all have a choice. У нас у всех есть выбор. But we are not free. Но мы не свободны. Why? Почему? Because we made a wrong choice. Потому что мы сделали неправильный выбор. That's why we are not free. Поэтому не обладаем свободой. Now in the future, if you want to free, и в будущем, если мы хотим быть свободными, at the moment the choice what we have, make a wise choice. то в настоящий момент, поскольку у нас есть выбор, нам нужно сделать мудрый выбор. Then you have free. Тогда мы станем свободны. Think of it. Подумайте об этом. This is great boy. You have choice, but we are not free because we made the wrong choice. Это очень важно. У нас есть выбор, но мы не свободны, потому что сделали неправильный выбор. Yes, that doesn't mean it's the end. Но это не означает, что на этом все кончено. Still we have, even we are not free, we have choice. Хотя мы и не свободны, все равно у нас еще есть выбор. Выбор есть. Да, хорошо. Демократик, да, демократик. Неправильный президент дело, все равно не поздно. Выбор еще есть. Да? Выбор еще есть. Да? Вот это мы правильно надо выбирать. Надо причина.
Понятно, да? Хорошо, наш ум, выбор есть, но ничего выбора, негативных эмоций. Не видим. Все это неправильный выбор. Поэтому наш свобод нету. Сейчас что надо выбрать? Мудро поймем пустота. Бодхичита. Все это хороший качество выбор дела 100% свободы. This is my protection for you. Это мое для вас предсказание. Хорошо, ясно, да? So, if you ask me, Geshe-la, what will happen in future, I will say, depend on your choice. И если вы спросите Geshe-la, что со мной станет в будущем, я скажу, это зависит от вашего выбора. Вам есть право выбора, вам есть все это право. Никто не может разрушить. Как вы выбрали, так вам ваше будущее будет. Если вы выбрали на негативные эмоции, эгоист, понятно, я один, другой не думает, ваше будущее жизни кошмар будет. Никогда в свободе не будет. Если вы выбрали сейчас, все, я в прошлом жизни неправильно выбрал. Все негативные эмоции я выбрал. После эмоций я вообще не выбрал. Из этого я свободы нет. Сегодня я буду выбрать только после эмоций. Мой русский поймет, да? Мудро поймет пустоты, концентрация. Все хорошие качества я выбрал. Все негативные качества ума я вообще не выбрал не буду. Вам не нужно просить, Geshe-la, помоги меня свобода. Вы сам себе сам. Я вам не нужен свобода. Вы должны сам себе свободу. So Buddha says, I can't free you. You have to free yourself. Будда говорил, я не могу вас освободить, вам нужно освобождать себя сами. How you can free yourself? И как вы можете себя освободить? My choice. Это с помощью правильного выбора. This is a, выбор you have. It's the most important выбор. Этот выбор, который у вас есть, это самый важный выбор. Many people say, выбор президента is very important. This is not very important. Многие люди говорят, что очень важны выборы президента, но на самом деле это не очень важный выбор. Well, that's true. If you make a wrong president, you all suffer. That's true. But it's a very small suffering. Это правда, если выбрать неправильного президента, то все пострадают, но это будут маленькие страдания. Да? Выбор муж-жена неправильно. Чуть-чуть пробовал, но не так кошмар. Да? Выбор телефон, неправильный телефон, китайская подделка, чуть-чуть неправильно, но не кошмар. Выбор эмоций – это очень важно. Понял, да? Вы когда говорите неправильно телефон, как я тупой, я зачем выбрал этот телефон, понял, да? Как я тупой, такой муж я выбрал, понял, да? Это не так ошибка, понял, да? Хорошо, ясно, да? Когда выбор ваше качество ума, понял, да? Вместе хорошее качество ума, если вы выбрали негатив ума, гнев, зависть, эгоист ума, очень большой ошибка. Because of this wrong choice, you suffer from beginning time until now. Из-за этого неправильного выбора вы страдаете с безначальных времен и до сих пор. So now in your head, make a right choice. This choice, nobody can say, this is your by born right. Теперь это в ваших руках, вы можете сделать правильный выбор, и здесь ваш выбор никто не украдет. У вас есть такое право выбора с самого рождения. Yeah, so this is the most important freedom you have. We are not using it. Это самая важная свобода, которой мы обладаем, но мы ее не используем. Короче, ясно, да? So that's why Buddhism from one side, look at, is an unbelievable system of politics also. Поэтому с одной точки зрения буддизм является невероятной политической системой. Короче, ясно, да? Okay. So that's why if you have a right choice, life after life, you will have a freedom. Итак, если вы сделаете правильный выбор, то жизнь за жизнью вы будете свободны. So my advice to you today, choice this positive state of mind and always use them. Then you don't have to wait for the state of Buddhahood. Day by day you are making closer and closer. Итак, мой совет для вас с этого дня: выбирайте только позитивное состояние ума и Use them. используйте их, и тогда вы день за днем будете приближаться к состоянию Будды. This is your practice. Это одна из ваших практик. When you meet a bad condition, immediately in your mind, so many emotions come. They say, I will solve this problem. Когда вы встречаетесь с плохим условием, у вас в уме сразу же проявляются какие-то негативные эмоции, и говорят множество эмоций, которые говорят, мы решим эту проблему. You say, no.
отвечайте им «нет». Я буду решать проблему. Он здесь наглый, да? Я его главу убить буду, да? Тогда решать проблему. Нет, никогда не выберу, да? Они никогда не решат ваш проблему, да? Потом ваш доброе состояние ума, они тихо сидят. Потом говорят, ты добрый ума, почему ты не решаешь проблему? Он говорит, вы нас не дают шанс, да? Да, я дал сейчас шанс, ты решай. Вот так надо практиковать. Да? So don't let your negative emotions solve the problem. So you should, give responsibility to your positive state of mind to solve the problem. Итак, не позволяйте своим негативным эмоциям решать ваши проблемы. Вам необходимо ответственность за решение проблем передать своим позитивным состоянием. That is the Dhamma. И это практика Дхармы. If you're happy, in order to make more happy, more stable happy, then negative emotions say, you said, so you'll happy more. You said, no, you are not right. Если вы счастливы и хотите обладать более устойчивым счастьем, ваши негативные эмоции могут начать вам подсказывать, сделай то-то и то-то, и ты станешь счастливее, отвечайте им. Ты будешь чаще счастлив. Говорите им, нет, вы не правы. Ответственность за свое счастье я передаю вам, мои позитивные состояния ума. Вы думаете о счастье всех, и тогда мое счастье придет ко мне само собой. Это интересный момент. Потому что ваше позитивное состояние ума знают, что ваше счастье зависит от счастья других. Поэтому ваше позитивное состояние ума говорят вам, делай что-то хорошее для других, и ты сам будешь становиться в 2 раза счастливее. Это мудрый министр. Честно, да? Видите, что делал? Все мудрые министры в тюрьму попал. Понял, да? Все это негативное состояние ума, они важно просто занимаются. Поэтому все ищут неправильно выбор ищут. Понял, да? Хорошо? So like that, use your positive state. Вот таким образом используйте свои позитивные состояния ума. That's what I'm telling. Время закончилось. This is your practice. Это ваша практика. Yeah, да? So from after that today night should be like that. All the negative emotions, they are shouting. Why they are not using me? Many people are shouting. Сегодня вечером должно быть так, что все негативные эмоции начинают кричать, почему меня никто не использует. Why they don't give me freedom? They will do the revolution. Почему мне не предоставляют свободы, я совершу революцию. Let them do revolution. Пускай этим занимаются. Yes, да? So this is a good sign. Это хороший знак. Yes, да? Okay. See you tomorrow. Так, увидимся с вами завтра.